Поэзия Серика Кульмишкенова. Первая книга. Слова. Слова пусты, как дом, в котором нет огня, людей, цветов, и в комнатах гуляет ветер, а с ним его подруга — тишина. Нет хуже пустоты, где б ни был ты на свете. Слова грешны, за ними прячут ложь, неискренность любви. С предательским оттенком они проходят в сердце, словно нож, и долго держат боль в своих объятиях клейких. Слова мудры, в них истина веков, познание ключ и святость первородства. Погиб бы мир без этих мудрых слов. Я признаю их над собою превосходство. Август Моцарт. Расплескал медовый август капли яблок красных всюду. Даже места не осталось, не вершилось где-то чудо. На открытой небу сцене бенефис играет лето сердцем щедрым, августейшим, и плетет венок сонетов. Август — гений и не меньше. Но уже Сальери рядом сентябрем ступает рыжим и багряным пьяным взглядом, смотрит пристально и свыше на трудов чужих творения и ведет подсчет, как в банке, сколько сможет он варенья и вина разлить по банкам. Умирает тихо август на подмостках жарких летом, выпив осени той малость в окружении предрассветном, замечая взором дымным, как в дурман своих букетов окунает осень лица проезжающих таксистов, шумных уличных торговок, правдолюбцев и плутовок. А поэт Сентябрь рыжий пишет новую поэму на листве, что солнцем брызжет, о любви до просоления их рецепт расскажет новый, опираясь на свой опыт, но не скажет он ни слова, как скончался Август Моцарт. 1999 год, Астана. Апельсин. Высокий, одинокий клен, стоявший посреди больничного двора, был рад, когда он мог прижать свой лист к больничному окну и видеть детские глаза. Ладошки детские пытались повторить ту клена пятипалость и повторяли про себя слова желаний. Но как-то утром клен спилили, убрали сучья, древо увезли, и мир перевернулся. Высоким стал забор до самых серых туч и редкие шаги за белой дверью. Лишь изредка одна из нянь несла пахучий апельсин кому-то из детей. Ребенок желтой рукой так долго прижимал тот плод к щеке и вспоминал, как пахнет мама, затем с забором вдалеке. 2022 год. Стихи, посвященные Ванне, соцработнику автора. С днем рождения, И. Белым пледом снег на крыше, в небе ангелы не спят, месяц-первенец, как няня, держит день твой на руках. Треск березовых поленьев, жар камина, звон часов. Гений дня летит по небу в окружении светлых снов. Ты еще пока в пеленках, легких, белых, как фата. Ясный месяц за окошком шепчет нежные слова. Просыпайся, детка, сладко. Видишь, елочка в огнях, над кроваткой весь в подарках,
день счастливый у тебя. Мама с папой сразу в двери улыбаются тебе. Атмосферой Божьей веры ты подарок в их судьбе. Не ищи пока в грядущем где-то синтаксис судьбы. Это завтра, а сегодня день рождения души. И она уже летает, как скворец, ликует вся, знает ведь, как он прекрасен. День 20 января. — 20 января 2022 год. Ее имя Апрель. Свечение свечи, особенно ночью, несущие свой аромат, словно прекрасные девичьи очи, очи, которые лишь целовать. Голос серебряный, как колокольчик, меня окунает в звенящий ручей, и небо становится выше и больше, наполнено золотом солнца лучей. Среди лепестков в упоении шмель, мелодии звонких, певучих цикад. Ты как будто весна, твое имя Апрель, и этому я до безумия рад. Идешь ты в цветении алых цветов среди малины окрашенных зорь, кромкою светлой девичьих снов, всем излучая сияющий взор. Ей. Ты средь цветов бутон, он моей жизни часть. Словно волшебный сон, где я хочу украсть хотя бы силуэт. Или движение рук, ведь для судьбы все равно, и сойдет это с рук. Бабочки и белый полет, время на время застыло. Ты с мирозданием в лед, ведь душа не остыла. Ты как чудесный залив, берег песчаный, цветы, волны у ног и прилив, и ты уже часть мечты. И в окнах моих твой рассвет, свет, который простужен. Я знаю, другой такой нет. Я счастлив и рад, что я нужен. Скворец на елке. На пушистых хвойных ветках серпантин и конфетти. Есть снегурочка, кокетка, есть в румянах снегири. Домик сказочный, дворец, и скворец, поющий звонко. Он сейчас всему венец, да, в обнимку с козерогом. Среди елочных огней начиналась путь-дорога твоей жизни понемногу, шаг за шагом волей Бога. Эй, скворец, судьбу воспой, январей твоих так мало, что осталось за спиной, впереди же даль за далью. По спирали снизу ввысь, до звезды так долог путь, хоть на час ты не забудь, снова в детство возвратись. Посетивший Аляску. В вечернем небе тают краски заката в городе чужом. Твой шаг на сказочной Аляске, как погружение в дивный сон, где жизни явь и снов полеты в один узор сплетутся там, природы чудные узоры твоим доверятся глазам. Остроконечность стройных елей, сияние горных ледников, озер зеркальных отражения, хрусталь холодных родников. Вдыхаешь воздух, как награду, с вершин, как на ладони мир, взахлеб то чудо пьешь ты взглядом, как мира чистый эликсир.
Там встретится и быль, и небыль, эдем из трав, цветов и птиц. Прошу, запомни запах неба, природы взгляд из чистых лиц. Дальше будут разные стихи на разные темы. Вишневый сад. Загрустил, налитый красным соком, сад вишневый за окном, где свой рыжий завивает локон осень, окунаясь в сон. Ах ты, вишня, сладкая душистость, по листве идет к тебе Антон Павлович, святая милость, тускло светится песне. Он давно влюблен в сезона рыжесть, с ней по-прежнему на «вы». Много строк сумели в осень выжить и согреться средь зимы. Опьянен вином из сладких вишен, взорами таких же дам, и навеки в юной страсти Чехов обращается он к нам. Контрасты. Как опишешь краски дня, если нет ночной палитры? Звук бессмысленен и зря, если нет покоя титров. Высота не существует, коли вовсе нет глубин. Доброта не торжествует без обратных ей причин. Жизнь без смерти будет скучной, смерть без жизни парадокс. Без небес не будет тучи, нежность исключает бокс. Круг не стерпится с углами, теплота враждебна льду, а любить, чтоб без страданий, все равно, что рай в аду. Бесконечности махина, рядом с нашим мелким «я», жизнь казалась бы малиной, коль не мысли жгучий яд. Быть не быть всегда живучее, быть не значит видным быть, а не быть нескромных учит, только так и надо жить. Камень тверд, а волос мягок, сердце в пульсе, камень нет. Голос друга вечно сладок, глаз враждебный, будто плеть. Антиподы пальцем ласты, а горластым нем да тишь. От того, что есть контрасты, жизнью этой дорожишь. Три поэта. Один был оптимист и пел романсы розы. Порхая, словно эльф над огненным цветком, забыв про боль в груди, вдыхая воздух прозы, поэт слова любви из сердца выдыхал. Был скептиком другой, слуга капризной музы, прокрустовым пером бутоны роз срезал. Зачем душе нести любовных мук обузу, коль скоро все равно погаснет роз пожар? А третий реалист, он был поэтом тоже, в статистику влюбленной ботаники слуга, врезая четкий ряд в бумаг сухую кожу, любви продольный срез шаблон нарисовал. Как ваши восхитительные глаза. Как ваши восхитительные глаза, под нежным трепетом больших ресниц, в которых уживается гроза, покой и власть египетских цариц. Как ваши восхитительные глаза, и даже видя радость в них и грусть, я понимаю, что никак нельзя понять всю тайну ваших чувств. Как ваши восхитительные глаза, когда под горестным молчанием на них вдруг появляется слеза, немой укор души отчаяния. Как ваши восхитительные глаза, так, когда проходите по залу вы, как будто виноградная лоза на солнечных ладонях у весны. Я сейчас
на этом вот балу, по зеркалу паркетному скользя, вас приглашая к вальсу говорю, как ваши восхитительные глаза. Как ваши восхитительные глаза, когда вы переполнены огнем и всех вокруг испепелят, грозя, а сходите на свой высокий трон. Дороги. У дорог своя судьба, от порога до порога, от рождения до креста, от креста до возрождения, от любви тропа к измене, от измены до кладбища. Каждый путь свой в мире ищет от пустынь до стен жилища. Сотни лет бывали рядом, но друг к другу путь не близкий, в странном мире свой порядок. Где же путь до верных истин? Неизвестный солдат. На мгновение замер мир. Даже вечные секунды над землей застыла пыль, даже воздух стал так скуден. Не продолжит солнце ход, замерла в полете птица, 41-й страшный год смотрит холодом нам в лица. Завтра скажут, здесь был бой, а случилось вот что, друг. Шли в атаку мы с тобой, взрыв снаряда рядом вдруг. Нас осталось очень много, неизвестными нигде. Мы, наверное, все же с Богом, если нет нас на земле. Возвращение. Ты проснешься в тот день необычный. За окном будет город в заботах. В твой уют, что всегда был привычным, вдруг утерянный, явится кто-то. Под окном возле тумбы он встанет, против ветра расстегнутый ворот, взор от времени очень усталый, он вернулся назад в этот город. На него ведь была похоронка из тех мест, что горячие очень. Ты рыдала тогда очень долго, и с тобою страдала та осень. В белой проседи все его годы, но на сердце теплом его память, потому и вернулся он в город, хоть замужество куркою налит. Ода женским ногам. Судариня, способность ваших ног сгибаться без щелчка и скрипа приводит в трепет и восторг мужчин всех возрастов и типов, способных оценить красу ноги, что слева и прекрасней правой, хотя и правое прелестное право, коленной чашечкой божественный изгиб. Лодыжка чудным образом тонка, намного тоньше, чем бедра сечения, а палец средний потрясает глаз, пока не видишь пятки розовой свечения. А голень левая достойна серенад, венка сонетов ради той хотя бы, когда с другой ногой на пару променад вершит и меркнут от нее все яви. Я знаю важность похвалы для слуха дамы, молчание наказуемо в кратчайший срок. И потому, судариня, как слышите вы сами, воспел я красоту прекрасных этих ног. Шелковая арабеска. Бусинки простых, привычных слов, выстраданных строчек ожерелья. Примеряю к сердцу я любовь, пригубив тебя, как чашу с зельем. Созревала, что немало лет в
кладовых глубоких подсознания, есть в котором воля и запрет, обретение вместе с ожиданием, понимание истин и тупик, присмыкание и восторг полета, немоты набат, неслышный крик, пыльный ряд исписанных блокнотов, составные атомы твои, ДНК, сулящие мне рею, арабеской шелковой стихи, все плотнее сжимают мою шею. Барабанщик. Весел мой шатер, пляшет флаг над ним, и герба узора алый с голубым. Не беда, мундир пулями пробит, я живой под ним, я ведь не убит. Барабан дыряв, как и мой карман, шит шевром в рукав жизни талисман. Он лицо полка из прекрасных душ, цел наш полк, пока медь играет тушь. Порой выелся так в глубину седин, следом от атак и карточи дым. В долях где-то есть не одно окно, лица в них невест, есть окно мое. За окном печаль, ожидание дня, пред которым жаль нет еще меня. А пока кругом молнии штыков вражий бастион к встрече уж готов, я возьму иглу, штопать барабан, прицеплю к линку ярко-алый бан. Бирюза небес глянет мне в глаза, огласит окрест музыкой труба. Эй, трубач молодой, со следами ран, рядом я с тобой бью свой барабан. Если же потом барабан найдут, рядышком с трубой барабан зашьют. И возьмет мундиток новый музыкант, силы юных рук разбудит барабан. А вдали в окно голубь залетит, милое же лицо улыбка озарит. Февраль. Щекой небритою февраль, влезая в улицу рукава, афиши в клочьях и задрал, а на афишах тех весна. Всех приглашает на концерт маэстро с именем Апрель и обещает всем конверт, в котором скорая капель. Февраль не выспался совсем, во рту похмельем горчит. Он на скамеечку присел, чтобы отдохнуть и закурить, слезал, как эскимо, весь снег. Бродяга ветер на углах, толкая города ковчег, по курсу верному весна. Февраль, заядлый меломан, симфония зимних авеню, в начале года он Тристан, зима Изольдою ему. Любовь, как множество, сложна, Изольда чувствами молчит, как прежде уж не влюблена. Февраль расстроен, пьян, не брит, покурит, побредет опять, дверями кашляя домов. Вперед, коль невозможно вспять, и конец в лету из томов, на полках проклиняя рок. Библиотекарь занесет февраль привычно в каталог, списав на время снег и лед, а мать весна 3 сыновей, апрель, май, март готовит в путь, пригладив зелень их кудрей, головой склонившись им на грудь. Догорала жизнь моя. Догорала жизнь моя, искрами сквозь дым стреляя, на березовых дровах дух безмолвно излучая. У камина, может, ты, может быть, седая пара, вороша огней угли, отдаетесь мига дару. Отлетала жизнь, сияя, вниз летящую звездой, может, с нею ты гадала, будет что с твоею долей. Двое, может быть, обнявшись,
сердцем чувствую мгновение. Единение познавших загадали на нетление. Угасало жизни пламя, извиваясь напоследок. Ты поймешь навряд ли граммы чувств души и трепет клеток. А они летали вольно, в круг движения твоих. Да, признаюсь, было больно твоей жизни знать триптих. И дрожал сие читая, был готов тебя понять, но все таял, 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 жизнь отдав тебя познать. Лечу. Иногда и я лечу, но других лечить не смею. Просто ввысь мне по плечу, коль мечтой по небу рею. За ошибки я плачу без задержек и сомнений, плачу, но опять лечу. Плена, хотя вот-вот из плена. Строго сам себя сужу, не сужая лист ошибок, и опять лечу. Кружу, не кремень, хотя не забок. Слабым светом, но свечу, путь тропинку освещая, ставлю на алтарь свечу, ничего не освещая. Посвящая лучик света всем другим, себе чуть-чуть, не бродившему по свету, и лечу себя, лечу. Мне сегодня выпала удача. Мне сегодня выпала удача с октябрем пройтись по парку близ меня. Месяц этот для меня немало значит от того, что встретил в нем тебя. Был октябрь ласков и приветлив, теплотой солнечную грел, но я ждал и жду еще ответа от тебя, пока я не слел. Жар листвы сказывает все, что было, шорох листьев, под шагов аккорд. Я не верю в то, что чувства все остыли, верю в то, что есть причал и ждущий порт. Приплыву, поднявший флаг на рее, ласку ты заштопав парусов, и надеюсь, что тебя согрею, обнадежу искренностью слов. Текст читали Ерназаров Расул, Шахсана Елгонды, Гульдарай Кемелова.